Колян Кумин, дизайн приводится информация о том, что, в частности, например, в городе Роки после разработки производства шоу пестицидов, самым загрязненным местом в мире. Значит, Нигерия, значит, в Амании уничтожено единственное месторождение пресных вод. Из, есть, из России Шел значит, прекратили работы по проекту «Сахалин-2» в связи с тем, что ШЕО проложила через 500 речек с нарушением технологии трубопроводы, которые, в общем-то, привели нерестилище в негодность. Поэтому я читаю первое, этому инвестору просто нельзя доверять, и я лично не верю субъективно как, физ, как физлицо. Следующий вопрос. По поводу энергонезависимости. Мы сейчас имеем область, которая... Газа 6 миллиардов кубов, это 40% украинской добычи газа. Это районы близкие к вашему району, никто там не видит доставка, ничем эти районы не отличаются от соседних. Я был в Сингапуре, я был в странах, где действительно что-то меняло ситуацию в стране. У нас добыча 3 миллиардов кубов, 2 миллиардов, 8, они не изменят положение населения. А если изучить угоду, которая засекречена, она, она антигосударственная, она стоит над конституцией, это отдельный разговор. Вопрос второй, значит, нам приводят пример в Техас. Я приведу пример соседнего штата, Калифорния. Техас добывает, Калифорния запретила. Почему я отвечу? Потому что добыча сланцевого газа, она не с рекреационным использованием территории. Просто она не совместима. Просто вот и все. По поводу Франции, я вам расскажу. Франция страна, где самая дорогая земля, и ни один из фермеров, которые выращивают марки винограда, не пойдет на какой-то инфимерный совершенно газ. Поэтому позиция там в лобби, -ядерного лобби, не имеет подтверждения. Ну давайте коротко, очень просто, послан за Значит, в частности, сейчас прошли слушания, значит, 15, 15 мая прошли слушания в комитете испытаний паловно эротичного комплекса ядерной политики. 15 мая. Я присутствовал, выступал как эксперт на одних и на других, поэтому сейчас даю вам первичную информацию от источника. Значит, 15 мая прошли слушания в комитете испытаний паловно-электричного комплекса ядерной политики и ядерной безопасности назывались Выдопыток Сланцевого газа в Украине в перспективе Тавырки». Конкретно обсуждался законопроект 2318, который был внесен Авака Каменко. Цель его была увеличение экологической ответственности, вынесение в, депутат, в, зал, в депутатский зал вопросов, которые необходимо депутатам обсудить. Что сейчас происходит? Ни у одного присутствующего сейчас в этом зале ни у одного нету, не было и не будет ни одного документа с подписью shell с подписью Шлимбержи. Это та компания, которая будет сейчас осуществлять гидроразрыв. Никакой этих документов нет и не будет. Сегодня проститель Шел. Никаких докумен... Я знаю, никаких документов о безопасности технологий не предъявил. Все это субъективные мнения. Коротко просто. 22 мая, это совершенно недавно, буквально несколько дней назад. Прошли слушания в Комитете испытаний экологии, экологической политики, предокористования и ликвидации наследка Чернобыльской катастрофы. Верховная народа Украины назывались «Экологические проблемы в выдавании сланцевого газа в Украине». Я вам просто прочту заголовки. Загол, за, заголовок. Первый. Ризики забруднения водоносных горизонтов. Они есть. Более того, значит, на слуханиях 15, 15 мая Валерий Яковлев, сказал о том, что в месте бурения, где сейчас больше находится Севашское месторождение пресных вод, 400 квадратных километров, еще раз говорю, думайте, 400 квадратных километров реликтовых пресных вод, которые сейчас являются евразийским запасом и являются таким же достоянием Украины, как газ, только намного дороже. Я Михаилу Грецкому, руководителю по бурению компании Shell на буровой Беляевская 400, задавал вопрос, известно ли им что-то об этом горизонте, который расположен на глубине 700 метров. Он сказал, в нашей модели по бурению этой информации нету. Этой информации нет. Значит, первый, первый пункт. Рызыки за грудной А вы можете уточнить, где это находится? Где это находится, ну, я где находится это озеро? Же... Значит, еще раз хочу сказать. Значит, смотрите, это Днепрово, Донецкий бассейн. Севашское месторождение пресных вод. Оно затрагивает Харьковскую, Болтавскую и... Ну, 600 километров это как бы не так много. Услышьте меня внимательно. 300 квадратных километров. Это значит 25 на 10. Еще раз, услышьте внимательно, вы сегодня активным, мы не в теме. 300 квадратных... Слушай, я... Мы цитирую... сюда пришли разобраться. Я, раз... я цитирую, но подождите. Мы 300 квадратных километров. Это, подождите, это 25 тысяч кубов в сутки в течение 25 лет. Вот объем. Три, три, пункта. Первое. Рызыки Я читаю материалы Рады. Рызыки заглубления водоносных горизонтов. Необходимость использования значных опций воды при застосовании ГРП. Технологічне застосование небезпечных химических речевин. И расшифровывается. Заходите, ну, а Высновки, высновки. Да. Прежде всего. Вы из этого, этого материала. Мораторий на, на, на. Видобуток нетрадиційного газу на даний час в Україні у зв'язку з закритостю інформації від шел, невивченістю питання науковцями і неурегульованості бази, яка регулює даний від діяльності.